Начало раунда! Это их не дым? Правое Да, окно, авик, 2 патрона попал. Убили авика. Я на крыше. Хорошо. Команда User Альфа left your победила! channel. Я один попал в него патронов? Сколько? Начало раунда! Флешки кидают, да? На туалете. Блять, коробка. А, нас разворачивали, охуенно. Бомба На нашей заложена. респе. Наши респаусы. Разлом. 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 Что он делает? Бля, Влад на спину обходят, блядь. Даун. Петка. Центр. Команда Бля, Альфа вы какие-то победила! странные, вам говорят в спину, бля, вы чекаете втроем разлом. Нахуя? Начало Не, раунда! разлом сказали. Так я сказал в спине один, блядь. Не, Ты- разлом. Ты бот? Влад сказал разлом. Правое окно. Кики Мне уже стоит. откидывают им, Второй чтоб я не посмотрим. убил. У них тоже снайпер. В окно. У нас уже подросший стройку, блядь. Бомба заложена! Центр дом. Девять. Блядь, я в него попадаю, нахуй, впритык, он не убегает. На респе. Ебать, он драться. Команда Альфа победила! Начало раунда! Они на БТР не бегут? Двое на туалетах. Право. Стреляет с кота, мы как я умру. А, мидл и туалет один. На вашей респе. Спине, блядь. Именно. Убийство! Все топай один А слева. только таких бомжей выиграл. Живи, я Крыша, передурился. крыша. Крыша, И со спади. Ты спай крыша? Да. На домах Право, справа. Макс. Крыша. Парапетик этот, ебать. Команда Альфа победила! Нормально. Ебай он дал, нахуй. Начало раунда! Мальчик, нормально. Да ну Вообще они на БТР не бегут, они на БТР не бегут вообще. А, уже перебежал, куда я убрал. БТР есть. За Немексисом. Один стрит спы. С нашей? С их. О, один обходит БТР в спину. Наш Где? идет. С нашей на БТР пошел. Вот. Блять! Вот, Да, но он они- с нашей на БТР прошел, я видел. Ага, я почти доперезарядился. Понимаешь, он в меня не мог попасть, блять, а последний патрон отдал мне в ебало. Команда Браво победила! Нормально. Макс,